Шановные побратимы, наши любимые друзья, сегодня мне выпала огромнейшая честь от имени по поручению нашей 59-й окремой мотопехотной бригады, от нашего самоходного артиллерийского дивизиона, от всего нашего дружного коллектива хочу поблагодарить наших юных побратимов Дрозда Ростислава и Матвея Дрозда. Этих два юных героя помогают нам уже на протяжении долгого времени, делая шрапнель. И от э, имени нашей бригады хочу вручить вот такие вот подяки вам. Позвольте, зачитаю. Итак, Подяка 59-ї окрема мотопіхотна бригада ім. Якова Гандзюка оголошується пану Ростиславу Дрозду і пану Матвію Дрозду. Війці та командування 59-ї окремої мотопіхотної бригади ім. Якова Гандзюка висловлюють вам щиру подяку, щиру повагу за вашу допомогу Збройним силам України. Все, що ви робите, є безцінним в умовах війни та захисту, батьківщини нашої України. Ваша беспрерывная таинная поддержка збільшує наши силы. Тільки разом мы переможем ворога, друзья. Я искренне благодарен вам за вашу помощь. Также хочу поблагодарить от всех нас, от всего нашего дружного коллектива, от нашей большой семьи под названием 59-я кривоматы мотопехотная бригада, родителей этих прекрасных парней Ростислава Дрозда и Матвея Дрозда за правильное воспитание. Хочу поблагодарить учителей этой школы, прекрасной. Э, Первого лицея города Овруч. Благодарю вас за то, что вы правильно воспитываете этих детей. И пускай, пускай их пример послужит для, всем, для всех людей горизонтом. Все понимают, что сейчас в стране идет война, что все силы бросаются на оборону. И вот эти вот ребята, настоящие юные герои, они не жалеют себя, помогая нам, делая эту шрапнель. Шрапнель, это, кому непонятно, такие маленькие осколочки, которые заряжаются в скиды, сбрасываются дронами, и поверьте мне, каждый осколок в десятку, то есть в каждого врага. У врага просто нет шансов. Ребята, Матвей и Ростислав, от себя лично огромное дякую. И хочу вам вот такие вот, еще полу... завтра отправлю посылку, вам вот таких сувениров, два сухпайка. Попробуйте немножко нашего армейского быта. Ну и все это я отправлю нашему другу, побратиму, вашему земляку. Он вам лично вручит эти все подяки, эти сухпайки Александру Дмитриевичу Куденко. Он заедет, вручит от нас, он наш обратим, он нам давно помогает и мой особый стыдок. Еще раз благодарю вас, ребята. Матвей, Ростислав, вы лучшие, дякую вам. Спасибо вам, мои юные герои. Передаю привет вам от всей нашей большой семьи, нашей 59-й бригады, нашего самоходного артиллерийского дивизиона. Надеюсь, на скорую встречу уже с победой приедет. Огромное дякую. Слава Украине! Слава Украине! herói é Slava